Сегодня мы отправляемся на обучение в школу сержантов. Будем надеяться, что это станет прорыв в военном обучении в нашей стране. Такая школа единственная в нашей стране. И будем надеяться, мы потянем нашу промышленность и нашу военную структуру вверх. Школа продлится три месяца. Это первый этап. И по истечении его часть ребят отправится в боевые подразделения, часть останется в школе для того, чтобы продолжить обучение. Там будет серьезная физическая подготовка, психологическая подготовка в первую очередь, потому что ну, сержант должен быть стойкий и знать ответы на любой вопрос. Такого еще не было в стране, в нашей аналогии. Я хочу пройти эту школу полностью, обучение питать в себя максимум информации, которая будет нам дана, и передать эти знания своим побратимам. Я. Дух. Я. Студент. Я. Хомяк. Есть. Вера. Вера. Есть. Где Вера? Есть. Я есть. Отлично.